Ты сказал, что Трампа могут убить. Боже, не дай бог, а я буду здоровый себе 78-летний человек. Кто им по гороскопу, кстати? Трамп близнецы. А, ну уже прожил, 79-й. С восходящим эгоцентричным самолюбивым львом в 30-м градусе льва. А это градус убийства, дорогие друзья. Вот все спрашивают, Джейди Венс и этот самый московитянин самый главный в Соединенных Штатах, Илон Маск спрашивает, почему это стреляют в Дональда Трампа и почему-то еще не стреляли в Камалу Харрис. А потому что звезды не светят стрелять в них. Светят они стрелять исключительно в Дональда Трампа. И самое интересное, что ему категорически нельзя выигрывать выборы. Вот если бы я был астрологом, я бы ему посоветовал не участвовать в них, потому что если он вдруг их выигрывает, это билет на тот свет. Точно yeah. грохнут, так тогда.